привет, с вами снова Марсин, мой новый видеоролик по игре Little Mr. Fortune. Little Killmonger Games. Мы продолжаем играть, это уже третья часть. Вот, тут даже уже другая опять такая заставка, типа Little Miss Fortune. Little Miss Fortune. Все, погнали, продолжаем. Все закончилось тем, что мы зашли в эту пещеру. Всякие палки. Что? Что это было? Что? Я что-то пропустил? Не уверен. Что это? Хомячая вечеринка? Волшебная. Я знаю, что ты любишь вечеринки, правда? Мы можем войти? Я не знаю. Пойдем узнаем. Ого, драка хомяков. Тебе что-нибудь предпринять? Конечно. Ты кое-что уронил. Так, что это? Мятные леденцы. Может, попробовать один, чтобы мое дыхание было свежим? Я маленькая, знаете ли. Скушала? О, мне так хорошо. Так, она кого-то тут рисует. Музычка хорошая. Ой, собачку того жалко в прошлой серии, которую забрали птицы. Она полетела с ними. Их съел ворон. Почему-то тут ворон все время плохой. Какие-то вороны. Да. Упала. Так. На превьюшечку пойдет. Стоп. На превьюшечку пошла. Эти крышные машинки убивают меня своей милотой. Прелесть. Прошу прощения. Маленькая леди может прийти? Нет? Мне очень важно говорить. Ладно, ты можешь поверить этому парню, мистер Уэллс? Тогда нужно найти другой выход вроде. Не помню. Ой. Посмотрите, эти крошечные коктейли и одежда. Это слишком мило. Ой. Ну, это леди. Думаю, она в беде. О, нет, кажется, она владелица этого клуба. Неужели? Да. Похоже, ее ограбили. О, наверняка это будет тот хомяк в черной маске. Да, ты права. По-моему, ты помогла преступнику сбежать. Проклятие. Получается, я тоже преступник? Получается так. Правда? Прошу, не выдавай меня. Я сохраню твой секрет. Благодарю. Надо ей помочь, потому что надо помочь. Ё-моё. Почему? Я не могу посмотреть на нее. Странно.
А, вот, прошу прощения, вам нужна помощь? Нет? Ладно. Я неудачно, нужно найти выход. Вечное счастье все еще где-то там. Хорошо, я поищу. Интересно, что делает эта кнопка? Лестница. Занятно. Молодец, неудача. Ты нашла выход? Спасибо. Что-то мне кажется, это не выход. Видите, вот это вот над красной кнопкой знак типа не нажимать. Наверное, остаться мне что-то не очень хочется там. Так, типа, стой. Так, куда эта бабушка пошла, кстати? Так, ну тут вроде, наверное, уже и все, ничего нету. У нас нету выбора, значит. Так, стоп. Да ё-моё, я путаюсь что-то немного. Извините. То, что много путаюсь. Куда эта бабушка могла уйти? Ну ладно, пойдемте. Другого варианта нет. Так интересно. Стоп. Тупо. Что там? Объезжу хоррор. Желуди. О, господи. Всем как в фильме, что я видел по телевизору. Это плохие ребята, говорю тебе. Думаю, ты права. Нам нужно рассчитать путь, прежде чем идти дальше. Но как? Видишь, что пожарная сигнализация? Нам нужно ее включить. Да, но как? С помощью рогатки. Какой рогатки? Этой рогатки. Ах, этой рогатки. Хорошо. О, смотри, я могу использовать эти желуди как снаряды. Очень умно, неудача. Я знаю, спасибо. Упси. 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 Неплохо. Все. Мы попали. Отлично. Мы сделали это. Ты молодец. Неудача. Ура! Так, идем. Сберечь скорость. Круто. Выглядит как папин научный проект в подвале. Не знаю почему, но мама сильно разозлилась из-за него. Это много денег. Это вечное счастье? Нет. Что заставило тебя так подумать? Мама сказала, что деньги единственное, что делает ее счастливой. Ну, твоя мама не права. Правда? Хорошо. Так, дальше никуда не иду. Ладно, пойдем. Конечно, обратно. Так. Да. Пропала? Мы пропали. Ты по сторону экрана. Слушай, должно быть тяжело не знать о будущем нашей маленькой леди. Я понимаю. Неудача действительно умрет? Если да, как это случится? И когда? Убьет ли ее злой лис? Найдет ли она вечное счастье? Лично я надеюсь, что да.
Веди себя, естественно. Она идет. Да. Неудача, у тебя получилось. Поздравляю. Спасибо. Где мы? Стали на шаг ближе к главному призу. Вечному счастью. Отлично, потому что мне нельзя быть на улице так поздно. Не волнуйся, здесь недалеко. Отлично. Смотри, какой-то ребенок пропал. Да, очень похоже на... Бай. Не ходи сейчас, неудача. Конечно. Тогда ладно. О, там... Кто это? Привет. Что за люди в машинах странные какие-то? Фантасмагория какой-то. Колесный велосипед. Дошла. Очень умно, неудача. Почему все в масках? Спасибо. Почему все в масках? Может, из-за этого? Фантасмагория приезжает в Апинфлис. Это так круто. Может, у нас будет время сходить туда позже? Кто знает? Подожди, не играй с моими чувствами. Давай сначала сконцентрируемся на вечном счастье, а потом посмотрим. Хорошо, жду не дождусь. Лис. Где это Бенджамин? Не связывайся с этим диким лисом. Я говорил, что лисы опасны. Я сейчас разберусь. Бенджи, ты дикий и опасный лис. Нет, Бенджи, не уходи. Чтобы что-то случилось. Хорошо. Кажется, это принадлежит Бенджи. Это лучшее произведение искусства, что я видела. Он такое личное. Не знал, что Бенджи такой творческий. Творческий выглядит словно рисовал ребенок. Что сказал? Как же? Эй, разве мы не должны сосредоточиться на поиске награды? Я сосредоточена. Так, киоск и парк. Почему? Что? Язык. Интересно. Так, мистер Войс. Да, ой. Кто-нибудь уже доходил до конца игры и получал вечное счастье? Да, разумеется. Это хорошо. Знаешь что? Я хочу выиграть приз для своей мамы. Я бы хотела дать ей немного счастья. Мои блески на нее не действуют. О, это очень мило с твоей стороны. Спасибо. Хочешь попробовать моих блесток? Это не обязательно. Не глупи. Держи. Счастье мистеру Голосу. Ох, ну спасибо. Что ж, давай продолжим искать приз, чтобы мама нами гордилась. Да. Да, вороны, конечно, умирают все время, что-то падают с неба. Вообще, надеюсь, вам нравится то, что вот это вот прохождение. Так. Так, музыка. Написано птиц, не кормить. Хорошо. На скамейке написано много милых стихов. Смерть жива, и она пожирает тебя. И надпись «Ну». Интересно, что думаешь? Неудачно, ты действительно будешь читать стихи? Ну, давайте. Да, послушай этот. Шары повисли слишком низко, без надписи. Ничем мы не повисли. О, смотри, здесь нарисован кот. Хватит неудачи, пойдем. Хорошо. Смотри на эту чайку, она похожа на папу Кирина. Кто это? Раньше он сидел в песочнице рядом со школой. Нам было много не было одежды, и полицейки побили его палкой. Восхитительно. Помнишь рыбу, что ты подобрала ранее? Ты о Родриго? Моем Руге нужно отдать его чайке. Наверняка он будет рад компании.
Пожалуй, это, возможно, будет справедливо. Наверное. Я даже не знаю. Наверное, давайте отдадим. Пусть эта рыба принесет тебе столько радости, любви, сколько она принесла мне. Ты очень добра. Благодарю. Что? О нет, Родриго теперь мертв. Разумеется, чайки любят есть рыбу. Почему ты ничего не сказал? Ну теперь ты знаешь. Разве учиться не весело? Пожалуй. Ох, Родриго. Я бы сделал из тебя... Я бы сделал из тебя суши. Хочешь прокатиться на королевской лошади парка? Ну, давайте. Королевской лошади, говоришь? Я маленькая принцесса, кстати. Смотри, я на лошади. Ай, лошадка, прекрати. Ой. Ох, вышло неудачно. Ты в порядке? Да. Ты беспокоишься, потому что я такая маленькая? Еще бы, ты очень маленькая, я могла выиграть, однажды я сломала руку. Значит, ты понимаешь, чем я. Смеется. Так. Все, я научился ходить, опять же. Так, только не упади. Посмотри на эту утку. Давай просто пойдем, неудача. Тебе не стоит связываться с утками. Не говори глупости, утки довольно клевые. Смотри, он несет бумбокс. Может, мне удастся на самом деле потанцевать. Хочешь показать мне свои движения? Давайте потанцуем. Досадно, конечно. О чем ты? Это было нормально. Ну, как скажешь. Глупая утка. Так. Либо он нас заставляет вечер, потому что... Ну, давайте. Ну, давайте, я не знаю. Да, я хочу прокатиться. Ну, очень любопытно. О, нет. Все, больше мы не поведемся на такое. То он терпит и терпит. Когда ветер холодный, а деревья голые, когда вонь гнилых яблок разбивается об камень. Когда ветер холодный, а деревья голые, когда вонь гнилых яблок разбивается о камень. Яблочный пирог. О чем это неудача? Ерунда. Почему они все в этих масках? Похоже на свинок Бенджамин. Тебе не кажется? По-моему, это мусор. И его нужно сжечь. Неужели? Я вижу здесь большой потенциал. Он очень творческий. Забудь про это. Продолжим играть в мою игру. Серьезно? Ну ладно. Ощущаю вечность. Прекрасно. Последнее задание ждет тебя на кладбище. Домашних животных. Кладбище домашних животных. Точь в точь мои мысли. Рад, что ты думаешь так же. Нервный смешок. Ну, стоп. На этом, пожалуй, мы остановимся. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.